кабинета министров в этом Только может дать эти земли в аренду. Нет. Почему сегодня правоохранители выясняют у меня, на каком основании я дал команду свести зерно на склад на поселок, но совершенно их не интересует. А кто же написал за Почему этот человек арендует землю? На каком основании он там находится? Почему он там сеет? Что? Большой вопрос? Огромный вопрос. Почему его не задать суровым? Такой же самый Горлачев появляется на поселке. Один к одному. И опять виноват по, потому что мешает. Почему сегодня виноват глава администрации? Потому что мешает. Идет объяснять, чья земля. Платишь, не платишь. Если платишь, сколько то платишь? Почему так платишь? А почему должно быть по-другому? Потому что ломает схему. Поэтому отсюда вот это хамство в кабинете. Хулиганство откровенно. Почему по новости, почему по Костинскому Советскому совету ходит вооруженный человек? Почему не видят проходить для этого? Где начальник милиции? Почему он нашел, чем заняться сегодня? И пришел. Где реакция? Где реакция на хулиганство в кабинете? <coughs> Нет? Смотрите, вот то, что сейчас рассказываю, много говорит про воду. Один к одному. Что, для кого то секрет? Что наши люди сегодня на победности сегодня своей, имеем скважины, имеем счетчик, люди пользуются водой. Прошел месяц, мы собрали по счетчику, сколько нужно денег, заплатили за свет. Это что, секрет большой? Что для этого надо прислать сюда правоохранительные органы и ограниченные законы о пользе Ну давайте отключим людям ввод. Ну давайте пойдем, как положено, отключим людям ввод. Что люди будут думать про райсовет, про, про администрацию, про облсовет, про президента? Людей мы все власть. Это что, решение вопроса? Это не решение вопроса. Почему вы Кочаровке сегодня, когда ремонтируют клуб своими силами, без бюджетных денег, Почему сегодня там бригада выезжает правоохранители, и выясняет? Почему бригада правоохранителей не выясняет, когда пилится лес и вывозится, ну, не мажут уже этого леса, без, безбожно воруем, знаем, что 6 машин в городе, которые могут так ездить, знают, кто это ездит, никому не интересно. А когда голова села привез спиленный уже бревно в лесу, привез в школу, появилось, смотрите внимание, эксперт Участковый, криминалист, следователь, опер. Целая бригада приехала выяснять, где Головослав взял брюно и почему в школу привез. Это как понимать? Начинаем с простых вещей. А почему это происходит, уважаемые Опять же, ответ очень простой. Ответ простой. Ни один правоохранитель сегодня не несет ответственности перед громадой, есть того места, где он работал. Ни в какой мере, ни в какой позиции, ни в каком... Я в далекой не смотрите, я, я сейчас вроде бы сгустил картину и нарисовал, что да, вот такая огромная беда. Нет, по большому счету, может быть, я не прав. Наверное, скорее всего, не прав. Эти люди тоже работают. У них тоже есть чем гордиться. Я под наши правоохранители. У них здесь тоже есть результат, им тоже тяжело. Но есть явный прокол, явная беда, и она не одна, и она не один раз повторяется. Наши попытки ее обсудить, ничего не приводят. И все повторяю еще раз, не потому что там плохие люди, и не потому что там в правоохранительной системе люди, которые ну, мы претендуем на какую-то оценку, их туда. мы не претендуем на это дело. Но мы просим, сегодня работает эта очень уважаемая комиссия в Одессе, которая будет определять, кто станет руководителем. Мы просим, я предлагаю, уважаемые коллеги, я предлагаю вам обратиться к руководству этой комиссии, обратиться в прокуратуру, обратиться в начальник УВД и попросить этих людей. Я понимаю, что наша просьба за, проходит за рамки закона. Она не предусмотрена. Но было бы очень равно здорово. Если бы возможные кандидатуры, например, будет три кандидата на должность там, начальника милиции или прокуратуры Петровского района. Пусть эти три кандидата будут на сессию выдаты, тоже чтобы мы могли их услышать, чтобы мы могли сказать, что у нас болит, и чтобы мы могли сказать, ребята, пожалуйста, запомните, что завтра опять будет зима. Зима приходит, как ни странно, сразу после осени. Она будет в 16 она будет в 17 году. И я вас уверяю, что не так быстро разберутся, когда мы ну, с колен стороны поднимем, не так быстро, когда идут деньги получат. Но все этот песок будет. Нам нужно этот песок. Нужен. Смотрите пример. Смотрите, глаза Михаила попадаю, попадают в глаза Ну мост строим в Липецком. Ну не копейки ж денег. внимание в сельском свете, не в районе. Мост, который нужен для того, чтобы детку в школу забрать. Мост, который нужен для того, чтобы скорая приехала. Начинаем строить мост. Инициатива людей, которые там живут, предприниматели, которые там землю пашут. Они собираются, без власти собираются когда они берут два камаза песка, для того, чтобы подсыпать опору, появляется целая бригада, целая бригада правоохранителей. Четыре работника прокуратуры. Четыре. Не один. Четыре. Что им там делать? Один из них, кстати, в розниках да. там. Ну как это понимать? Да, это незаконно. Да, незаконно поступили эти жители села. Но вариантов у них нет. Завтра, сегодня уже идет дождь, уже там ничего не сделаешь. Так что делать Беда уже. Все. Но должны мы молчать. Они не должны молчать, не хочет. Должны говорить. Говорили мы об этом? Говорили мы об этом. Получили мы реакцию? Не получили мы реакцию. Поэтому, уважаемые коллеги, еще раз говорю, что мы не оцениваем работу наших Это не наша компетенция. Но мы просим услышать нас. Мы, мы хотим, чтобы понимали, что должна быть обратная связь, должна быть обратная реакция. Ну, Показательная сегодняшняя сессия. Я действительно не виню прокурора. Он, естественно, вчера позвонил и говорит, Да, нужная сессия, я бы пришел, но я иду А начальник полиции, сегодня говорит. И у него, у него нашлись более важные дела, чем прийти на сессию. На час. На час прийти на сессию. Что может быть важнее? Я даже не ко мне в гости. Если бы я звал его на день рождения, я бы не держался. И сессия Тридцать 34 депутата. Представляют весь регион. И оказывается, есть какая-то другая очень важная проблема, которая не позволяет послушать эту ситуацию. Правильно? Неправильно. я время для того, чтобы правильно построить нашу работу. Я предлагаю следующим образом поступить. Я сейчас дам слово, если захочет Андрей Кирилловичу, если будет. Я обязательно представлю слово Андрею Кирилловичу, потому что хозяин и, и, так далее, и так далее, и тут живем. И, и, и потом обязательно послушаем желающих из числа депутатов, людей, кто хочет, захочет поступить. Если я с уважением отношусь ко всем присутствующим, зале, но сессия есть сессия, поэтому Майданчик для, как для депутатов. Ну, извините, если это будет из числа не депутатов, слово не поставлю. Дмитрий Филиппович, если можно, я вам говорю. С удовольствием. Владимир, Ильич, пожалуйста, Спасибо. Спасибо. Стоп. Сразу хочу сказать, что Всем я не хозяин. Да, Владимир Николаевич, спасибо. Извините, я не хозяин. Да. Врача. Вот, то есть я вот. поставлен. Я поставлен здесь следить за, в первую очередь, за исполнением закона и за развитие э, района. Да? Я, как никто, заинтересован в том, чтобы район развивался экономически, социально, э, военно-патриотически э, и так далее. Э, нельзя меня считать хозяином, что здесь это нет. Есть вызов общественности, есть потребности общественности, и люди для меня, как люди для меня так, мы ее Да? И есть еще президентская вертикаль и задачи поставлены президентом. Это первое. Второе. Значит, больше всего меня тревожит отношения с инвесторами, отношения с предпринимателями, отношения с теми людьми, которые готовы развивать, вкладывать деньги, создавать рабочие места, наполнять бюджет. То, что я слышал, видел, документы, это был такой точный пример, еще раз скажу про свой опыт. Там завод делал 2-3-4 миллиона НДФЛ в год. Это те деньги, которые покупают вместо бюджета. И такая же точно была ситуация с таким же точно правоохранительными органами, которые приходили, мешали работать. Почему? Потому что никто не давал взятку, никто не хотел давать взятку. Били-Били, пока на генерального директора абсолютно честный, абсолютно порядочный, абсолютно нормальный, образованный человек, который руководил этим заводом, да, и на него два криминальных дела открыли. При этом всем, что это основной работодатель в городе, при этом всем, что это основной налогоплательщик, из-за которого на чьи построено было очень много в самом городе. Но ситуация была тогда такая, что никого не интересовали эти моменты. Никого не интересовали люди, никого не интересовали бюджеты, никого не интересовали ничего интересующего. Интересовало только то, что сколько человек занесет денег в месяц. Поэтому для меня самая большая задача сейчас, я повторял и буду повторять, это инвестора, это развитие района, это развитие сел, это новые технологии и новые подходы. Самое главное, что вот на сегодня ситуация такая, что тяжело. Я сейчас общаюсь с очень многими людьми, с иностранцами, с канадцами, с голландцами, с... сейчас буду с... с другими капиталами, которые есть, вот, хочу общаться, я всем им пытаюсь гарантировать о том, что не будет беспредела здесь, никто на них не будет наезжать, никто... я пытаюсь им это гарантировать. Но с тем, что на сегодня, я, к сожалению, если брать реальность, да, я не могу им это гарантировать, потому что всем известно, какое у нас законодательство насколько она несовершенна, да, и в любой момент всегда можно найти, и при желании, да, всегда можно кого-то очернить и, и открыть криминальное дело. Поэтому, поэтому э, я абсолютно согласен с Владимиром Павловичем, надо вот э, думать о том, что, что что нужно народу, да, что, что, что нужно людям, э, в том числе песок, ну, в том числе и рабочие места, в том числе и развитие, в том числе и бюджет, наполнения НДФЛ и так далее. И так далее. Это для меня сейчас самое главное, и вижу, что с тем, что есть, этого не, может, будет, а может и не будет. И я даже не хочу предполагать, я даже не хочу ставить на риск, что может не будет, даже хотя бы если это не будет на 20 я не хочу. Я хочу, чтобы это было на 100 чтобы я был точно уверен в том, что можно сюда приглашать людей, что можно им гарантировать э, то, что без предела никакого не будет. Поэтому э, есть много ну, вот, примеров, да, там energy, да, когда есть э, там тот же, те же события в Косах, те же, но все знают про эти все, и все почему-то молчат, и я очень рад, что вот сейчас мы собрались, да, что мы теперь это высказываем, мы даем замечания, и даем ну, сигнал, может быть, да, и общественности, и всем, что ну, сколько ж можно уже просто сидеть и молчать, и наблюдать, и это быстро не Дальше так ну, продолжаться не может. И надеюсь, что ситуация улучшится. Всем благодарен, полный зал у нас, много камер. Это хорошо. Спасибо депутату, приехал нас поддержать с областной радость. И спасибо всей общественности, которая пришла. Надеюсь, что только общими усилиями мы сможем исправить ситуацию на лучшее, на то, чтобы наш район все-таки начал бурно развиваться. Все нам стало жить лучше, комфортно здесь, в этом районе. Спасибо. Спасибо. Спасибо.